Меня зовут Нателла Басаргина, я врач-анестезиолог-реаниматолог. И, пожалуй, про кашель тоже очень много могу сказать, потому что 20 лет своей жизни я проработала в клинике легочной хирургии, где конкретно лечились больные кашляющие. И я не просто работала, я еще и дежурила. И вот я могу сказать свои впечатления, например, у нас там в отделении было какое-то количество больных, и я их всех, конечно, знала. И когда я дежурила ночью, и кабинет был закрыт, где я находилась, я всегда ночью даже слышала, если кто-то из больных шел мимо по коридору, я знала, кто. Потому что по кашлю, они кашляют по-разному. То есть кто-то, это вот то есть бывает кашель для начала продуктивный и непродуктивный. То есть сухой кашель, когда не отходит содержимое, не откашливается, человек не, вроде как рефлекс есть, вот как Наталья Викторовна сказала, да, а этот рефлекс неэффективен. То есть, врачи говорят, непродуктивный кашель, не продуцируется слизь. Или если она продуцируется, то продуцируется она густая очень, и человеку очень трудно ее откашливать. Второй момент, это бывает продуктивный кашель, когда он очень влажный, и количество вот этой мокроты, то есть отделяемого, оно очень большое, и как бы человека просто заливает этим делом. И он не может эффективно вот эвакуировать это все, и иногда врачу приходится делать ему специальную манипуляцию, заводить какой-то катетер в трахею, бронхи и откачивать, отсасывать вот это содержимое. Вы извините, я вот буду сейчас такую вещь говорить не очень приятную, но это жизнь, и мы с этим все в своей жизни часто сталкиваемся. В своей жизни у меня тоже очень и очень печальные, вот как такие печальные ассоциации и грустные, связанные с кашлем, потому что обе мои дочери страдали хроническим бронхитом и с астмоидным даже компонентом, да, и все их детство, то есть иногда, опять же, вот чаще всего, видите, ночь – это царство Вагуса, да, и ночью этот кашель обычно усиливается. Так вот, значит, и как-то вот ночью ты прислушиваешься, не спишь и прислушиваешься, вот ребенок опять кашляет, вот опять заболел, вот опять начинается эта история с этим кашлем. И поэтому у меня тоже есть очень много что сказать об этом кашле, но я дам другим тоже сказать, и, может быть, что-то буду добавлять.